Прокачивании вашего москвича спереди слышится скрип. В большинстве случаев это не является проблемой. Для устранения скрипа понадобится солидол, мой дешевый шприц. Набиваем в шприц определенное количество этого солидола, переднее колесо и лезем под машину. В большинстве случаев москвич на шаровых имеет вот такой вот штуцер для их прокачки. Прокачиваем шаровые до тех пор, пока из подпыльника не полезет старая смазка. Не забываем перед сборкой все хорошенько протереть, дабы лишний солидол не превратился в абразив. Также не забываем вернуть на место пыльник для штуцера. Если у вас его не было, то найдите новый. После данной процедуры при покачивании скрип никуда не делся, то мой вам совет. Смиритесь, ведь после 35 смазка нужна будет не только вашему москвичу, но и вашим суставам. Не забываем поставить дизлайк и отписаться, ведь я свой москвич стараюсь делать по инструкции.